из ваших знакомых заболеет раком, вы будете нас вызывать, потому что нет вызова. Да, но это не относится к нарушениям, о которых я пытаюсь сказать. Nu e așa. Punct pe patru. Dacă vrei, hai învățați tu un punct acolo și de vrei la toată lumea ca să-i pui punctul acela. Да ще ну știți că intrarea pe trotuare sunt interzice, că и oamenii și merg. Поэтому вам нечего здесь делать на тротуаре. Это не парковка вам. То же самое. Ты нашел этих, которые занимаются больными, мерзавец. Все нарушают, все получат штраф. Да. Я хотела вас обнимать. Вот это буду публиковать. Я Вот. хотела вас обнимать. А нас securitate truc, doi mujici, doi mijlani. Ну, как видите, да, вызвали полицию и начинаем. А я продала машину, представляете? Вы серьезно? Да. А по какой причине? Многие-то обрадовались. Мы думали, полиция снизошла с пониманием до простых пешеходов, с пониманием отнеслась и решила больше не применять эту статью. А нет, а не тут-то было. Но я этим не должен заниматься. Я пешеход, я пытаюсь отвоевывать тротуар. Но что это? И вот через листик вот. А, это что-то твердое. Ну-ка, что это? Чисто. Ще в казі. Вы плаче? Тротуар Либер Пентрувой. Uitați cum. Делает вид, что потеряла слух и голос. Типа она немая. Но она прекрасно все слышит. Știți unde? А? Știți unde vă duceți? Мне кажется, он хотел куда-то нас послать немножко в другой орган, негосударственный. Это она, которая в прошлый раз кидалась. Да-да-да. Друзья, всем привет! Город Кишинев, улица Василия Александрии, 71. Как вы помните, это место, кто за мной следит, да, за моими рейдами, кто наблюдает. Как вы помните, я здесь проводил не один рейд. И до сих пор здесь порядок, конечно же, не наводится. Видимо, здесь я борюсь с какими-то ветряными мельницами. Но я еще, знаете, думаю, что, скорее всего, я здесь недостаточно часто провожу рейды. Если бы я мог находить больше времени свободного, да, если было бы больше поддержки, если бы я здесь проводил каждую неделю, я думаю, здесь бы навелся порядок рано или поздно. Но вот имеем, что имеем, как говорится. Я нашел сегодня свободное время. Как видите, полно машин. Сразу же будем вызывать полицию и наводить здесь порядок. Я нахожусь по адресу город Кишинев, улица Василия Александрии, 71. Здесь на целом квартале припарковано множество машин с нарушениями на тротуар. Я хочу вызвать экипаж дорожной полиции. Спасибо. Сними, пожалуйста, номер этого машины. Он у нас получит штраф, поедет на Дойну 102. И давайте, друзья, пока мы ждем полицию, давайте я вам покажу здесь ситуацию по-быстрому. Просто пройдемся. И я заодно еще зафиксирую тех, кого не успел зафиксировать. А кто помнит, друзья, вот здесь парковались часто, вот блокируя тактильную плитку для слабозрячих, для слепых. Как мы видим, здесь сейчас свободно.
Но немножко дальше там вижу торчат носики, да. Вот можно зазумировать туда и посмотреть, как торчат туда. Ну, туда мы не дойдем сегодня. Друзья, это одностороннее движение. Если вы обратите внимание, на этом столбе нет никакого запрещающего знака, а это значит, что по правилам дорожного движения, а именно согласно пункту 68.3b, им позволено парковаться на проезжей части, если остается хотя бы одна полоса свободна. Я часто здесь предлагал остановиться на крайней правой полосе движения, но, как мне сказали, здесь штрафует полиция, и я действительно это видел, как полиция штрафует иногда. Ну, там хотя бы у них есть возможность как бы обжаловать, да, это решение, как бы свою правоту там как-то доказать на суде, да, согласно правилам. А если не готовы ходить оспаривать, значит искать более такое, знаете, надежное место, где они будут стоять легально и где их никто не оштрафует. Вот и все. Ну что, друзья, ждем полицию. Мы идем в тенечек, прячемся, потому что жарит не по-детски. Друзья, полиция была вызвана в 10:35 утра. Мы ее ждем в тенечке здесь на скамеечке. Нам главное это здесь от жары не сдохнуть. И водичку главное запастись. У тебя водичка есть, Валер? У меня тоже есть, так что думаю, мы продержимся. Все, ждем. Мужчина, здравствуйте. А вы зачем на тротуар заехали? От тротуара ищи, домна. Нельзя на тротуар заезжать у нас по правилам, нельзя. Уберите, пожалуйста, машину. Машину уберите, пожалуйста. Видите, друзья, как легко повторять за другими, абсолютно не задумываясь. Ведь мозг так экономит энергию. И мало того, еще припарковался прямо на въезде, а вдруг здесь человек захочет заехать, выехать, он не сможет. Вот здесь даже вот знаки стоят, смотрите. Но да, смотрите, как со двора пытается выехать здесь наискосок, чтобы не задеть другие машины. Ну это же ужасно. Вот девушка сидит в Лексусе, давайте пообщаемся. Девушка, здравствуйте, девушка. А это не парковка здесь. Я просто потерялась, я ищу по карте, куда мне ехать. Понимаю, но это лучше сделать в проезжей части, там где-то по правилам встаньте и ищите, но не на тротуар. Я просто Хорошо. уже 3 минуты. Я уже уезжаю. Хорошо, покиньте, пожалуйста, тротуар и там где-нибудь поищите в легальном месте, куда вам ехать. Хорошего дня. Очень такая вежливая девушка. Приятная, мне нравится, когда такая реакция хорошая. Вот если бы они еще правила соблюдали, было бы еще лучше. Тут офис наш. Ну, если заедете во двор, то будет хорошо. А сейчас найдем. Здравствуйте, а можно вопросик к вам? Вот вы выезжали со двора, вам здесь, наверное, постоянно мешают машины, которые припаркованы? Нет, потому что машины наши припаркованы. Потому что мы медицинское учреждение, онкология, выездная группа на дому. И мы всегда выезжаем, приезжаем по вызову. И вот то, что перед воротами, это наши... Ну, вот здесь тротуар, здесь запрещено парковаться. Вы меня снимаете, вы спросили, можно? Ну, я же спросил, можно вам вопрос задать? Можно вопрос задать, А, вы меня ну, снимаете. со съемкой если не хотите, Вы же меня не спросили. я замажу ваше лицо, женщина, замажу ваше лицо, и вас не будет видно. Вообще не надо меняться. Не дай бог, кто-то из ваших знакомых заболеет раком. Вы будете нас вызывать, потому что нет. Да, но это не относится к нарушениям, о которых я пытаюсь сказать. Вот это и хочу спросить. Вы меня спросили, можно ли меня снимать или нет? Нет, не Во-первых. спрашивали вас. Во-вторых, давайте перейдем на румынский язык на той стране, где мы находимся. Хорошо? Și eu am să discut cu dumneavoastră toate întrebările care На камеру? Și iată, uitați-vă, nu А. на ce камеры. Eu și репортер. Я бы перешел на румынский, если бы вы согласны были бы на камеру что-то сказать. Нет, зачем на камеру? Ну ладно. Eu nu sunt Хорошо, în хорошо. Moscova, nu sunt... Și vedeți, el mă filmează, dar pentru de ce mă filmează? Pentru securitatea mea el filmează. Dar eu și, am ieșit din mașină sau А еще есть у oameni diferite, știți cum? Du-te la pacient când târzi.
Но сефис публикаты, шигата. Eu, Не ж проблем. Angela, Еще проблем. fugi la pacient. Vă rog, spuneți, care sunt pretențiile dumneavoastră față de mașinile care stau în fața postului? Какие еще încalcă reguli circulației? Punct 44. Intrarea pe trotuar este interzis. Aici e trotuar. Aveți drept să intrați în curtea, dacă aici trăiți ori aveți Dumneavoastră lucru. și sunteți de profesie. Eu sunt pieton. Pieton sunteți. Da, eu pieton, indignat pieton. Deci pieton. Da. Și spune legea că dacă este semn înaintea cartierului, acolo trebuie să fie semn. Care? Trebuie. Cum trebuie ca să fie parcată. Lasă-bă și tu camera și ești Acolo trebuie și indicator P și trebuie ca să fie tabliță indicator și unde se parchează. și tabliță Este? adițională. Nu-i. Atunci care e problema? Atunci nu e parcare. Ce nu e interzis, Interzis, punct ce 44. nu este interzis, Punct, este permis. domnule, punct Deci 44, acolo, interzice. dacă trebuie să fie semn. Semnul că Nu e- auzi, că nu e auziți, interzis, nu Nu e auziți. așa, frate. Nu e așa. Punct 44. Dacă vrei, hai învățați și tu un punct acolo și de-mi vrei la toată lumea ca să-i pui punctul ăla. Dar și nu știți că intrarea pe trotuar este interzis, că oamenii aici merg? Băi, nu e niciun semn acolo. Nu Dar e niciun este semn că este interzis punct aici. care interzice. Asta e una la mână. Doi, și ești ошиб, tu ești самый справедливый в этой стране. Ты нашелся. Здесь медицинская организация. Здесь занимаются неизлечимыми больными, инкурабельными, раковыми. Здесь занимаются детьми, которые с заболеваниями, угрожающими жизнь. Мы Причем заезжаем- здесь Еще раз нарушением, объясняю. причем это? Еще Какая раз разница? объясняю. Где мне парковаться? Где Ну, мне парковаться? да Иди и- сюда. Точно не на тротуаре. Это же не оправдывает то, что вам Кири. негде парковаться, заезжать на тротуар. Паркуйтесь по правилам, дальше ходите пешком, на такси, на Смотри. самокате. Да Смотри я туда. понимаю. Я- Куда это нести? Ну, приехали, А он едет выгрузили, к больному. уехали. Она едет к больным. А это тут при чем, я не могу понять. Вы- Это все для больных. Так пускай будет в машине, я не имею А претензий машину к куда этому. парковать? Где-то по правилам. Да? Да. Вот вместо того, чтобы ты морочил голову нам, иди морочь голову там, которые должны решить проблему с парковкой. А у вас что, здесь организация какая-то, поликлиника по заболеваниям? Здесь есть больница какая-то? Почему вы так... И ты читай, что там написано. Официально. Давайте, почитаем. Ассоциация национальных тратамент паллиатив. Ассоциация, но это же не поликлиника, не больница у вас. Эта организация, это единственная организация, которая оказывает бесплатную помощь людям с раковыми неизлечимыми Хорошо, заболеваниями. сюда больные могут, Дальше- сюда больные приходят лечиться? Да, конечно. Лечиться прямо? Не приходят, они приходят на консультации, мы к ним едем домой. Ну, странно, что у вас здесь нет парковки. Но это не разрешает вам на тротуар заезжать, парковаться. Я сам меня покоюсь со своими. Ну, полиция вам объяснит, если вы не понимаете. Я посвечу по шуму так же, как и тебя. Ну, поедете на Дойну 102, платить штраф. Заходи туда во двор. Вы игнорировали мой вопрос относительно магнитофона. Тьфу на вас. Нашли к чему придраться. Вот смотри, Да посмотрите, сколько здесь места остается для пешеходов. Посмотрите. сколько места стоит. Но это вы сейчас закрыли. А другие машины также здесь, вон там, Открыто для того, чтобы машина послушайте, вон там машины также паркуются и также мешают пешеходам. Поэтому вам нечего здесь делать на тротуаре. Это не парковка вам. Эти что? То же самое. Ты нашел этих, которые занимаются больными. Мерзавец. Все нарушают, все получат штраф. Нашел. Нашли чем оправдывать. Больные. По правилам больных лечите, по правилам. Вы же, наверное, как-то по закону их лечите или нет? Вот к нам женщина еще заезжает. Сними, пожалуйста, с правой стороны женщина заезжает. Да, сейчас она захотела со мной поговорить. Здравствуйте. А это тротуар, вы на тротуар заехали. Это запрещено у нас по правилам. Что вы снимаете? Мы снимаем репортаж про нарушения здесь, на этом тротуаре. Поэтому я вас попрошу убрать машину, припарковаться по правилам. Либо на проезжей части, как это разрешают правила. Это вы стоп-хам или... Ну, можно сказать, что да, общественное движение Стоп-хам. Вы берете машину? Я припаркуюсь туда. А, вы заедете во двор? Да, ну это не разрешает здесь стоять. Вот туда можете заехать, да. Но на тротуар здесь нельзя. Да. Вы обещали, что не будете меня снимать.
Ну, Вы нет, ваше я не так обещание сказал. не сдержали. Я сказал, что вы не будете Ваше опубликованы. обещание Я не сказал, что- сдержали. Вы не слышали меня? Ваш, Я сказал, для коллега- безопасности снимает. Ваш коллега Пьянтру дальше меня секуритати. снимает. Пьянтру секуритати, мя. И Вот вы будете подошли сзади. публиковать, и вы будете публиковать. Я Вот хотела это, вас вот это, обнимать. вот это буду публиковать. Я Вот, хотела вас обнимать вот и сейчас- просить. все, я обещание свое сдерживать не буду, потому что вы сейчас подошли в наглую, и я не знаю, что вы от меня хотите, и это будет опубликовано. Ты вообще не можешь с людьми общаться. Если бы мы, врачи, также обращались с пациентами, как вы, с медработниками, то бы вы имели. Вы прикрываетесь своей профессией, самый- да? Нет, Нарушение не пытаетесь про- это- профессии? Это не нарушение. А это Я нарушение хотела- здесь. Я хотела. Вы нарушаете то, что вы То, снимаете что нас вы незаконно. сказали, вы должны соблюдать. Я А с- если вы не А я соблюдаете, обещал вас то вы не ноль публиковать, а сейчас это обещание пропало уже после вашего... ноль без палочки. Друзья, вот не с кем общаться. Hangi dis camera și dați vorbim. Ну и ну путем фыры камера. De ce? Кэчи и... Poți să aprind și eu camera? Да, да, ничего проблем. Да, опринец. Hai, las securitate, te rog, doi mujici, doi mijlani. Lasă-mă, te rog. Так aveți întrebări, vreți să vorbiți la cameră dacă vreți. Dar n-am și grăim. Atunci gata. Și ce? Dar ce mă, dă-te cu mașină, ce mă filmezi așa? Am filmat și am chemat poliție Și și am ușor să ce ai vină. tu la asta? Eu ce am? Am liber trotuar după asta. Da, ai și nu-i fac așa? Nu, ia că unde scările acolo, unde că au fost poartă deschisă, au fost prea puțin aici. Aici nu-i parcare. Hai, liniștiți-vă, dușeți-vă un tresc căutați, Da. Haideți să nu parcați aici. Parcai, Și Matia de organizația asta, eu nu înțeleg. nu înțelegeți. Nu înțeleg. Eu Ce? pieton indignat, e ca așa. Da? Da. Eu tot sunt indignată pe... Atunci duceți și faceți ceva. E că eu fac dacă eu pot. E că eu aici fac. Dar eu de unde vin? L-a făcut vin. Dar de ce sunteți indignați? Că ce? Vine omul de aici ca în etaj și îmi strici poziția. Dar dacă încălcați legea, încălcați regulile circulației. Regulile spun că intrarea pe trotuar este interzis. Nu aveți drept să stați aici. Arătați-mi o mașină care și eu deja. Deci, Puteți încalc. Вот так, друзья, вот не с кем общаться, вообще не слышат меня. У всех свои какие-то оправдания. Кто-то начинает на свою профессию вот так, да. Я врач, я помогаю больным с раком, вот будет у вас тоже рак. И я вас вспомню, как вы меня гоняли. Я вам, вот не помогу вам с вашим раком. Вот так и сдохните раком. И с раком. Жесть какая-то, что здесь творится. Короче, ждем полицию. Я ваше нарушение отправлю в полицию, и вы поедете, заплатите штраф. Хорошо? Слишком разговорчивая женщина была. Я думаю, ей нужно поехать. Ну что, друзья, пока ждем полицию, видите, общаемся одновременно еще с водителем, пытаемся до них донести эту информацию. Кто не понимает, кто начинает вот хамить в ответ, тот поедет на Дойну 102. Вот такие у меня правила. А вы напишите свое мнение в комментариях. Очень сильно чувствуется запах липы. Сейчас, наверное, как раз расцвела эта липа. Я видел, мужик там вообще собирал липу прямо с городского здесь вот дерева с помощью такой палочки. Очень пахнет в городе. Сейчас все расцвело, все прекрасно в городе. Так что выходите в город гулять. И покажи на машину. Выходите в город гулять. Ну, я понимаю, что да, на тротуаре у нас проблематично. Добрый день. А вы в курсе, что вы заехали на тротуар? Я только заехал и сейчас выезжаю. Да, ну вы же нарушили, поймите. То, что Понял. вы заехали и уезжаете, это никак вас не оправдывает. Не заезжайте, пожалуйста, на тротуар. Покиньте, пожалуйста. Хорошего дня вам. Нормальный мужичок такой, приятный, приятно общаться. Вот было бы еще приятнее, если бы еще не нарушал. Мужчина, здравствуйте. А это тротуар, вы так нарушаете, если вы заезжаете. Ну, это
Это въезд на ворота? Да, но вы должны заезжать в ворота, а не встать и просто стоять. Иначе это уже как нарушение считается. Да, но что считается стоянкой, что считается остановкой в таком В случае? вашем случае это остановка. Ну, Да, и вы, против двора разрешена или запрещена остановка? ну вы, не вы еще не во дворе, вы пока на заезде во двор, но вы и не заезжаете. Это уже трактуется как нарушение. Согласен, наверное. Да, Но потому что вы, Придется мне освежить свои знания. Потому что Я вы- давно получал. я вам подскажу, как правильно сделать. Здесь нет запрещающих знаков, и согласно правилам на одностороннем движении вы можете вставить машину на крайней полосе, если остается одна полоса свободная. Вы можете вставить здесь на крайней правой полосе, и вы тогда не будете нарушать. А вот так, как вы стоите, вы, получается, блокируете тротуар, потому что здесь люди ходят. Это все тротуар. Вы можете... Вот это Все нарушают. Все нарушают. все нарушают. Я вызвал полицию, сейчас будут все получать штраф. Здесь же всегда стоят. Сейчас выйдет, полиция приедет, сейчас будет штрафовать. Вы уезжаете, да? Хорошего дня. Это остановка была. Да, остановка, все правильно. Меня подправляют, говорят, что это была остановка, а не стоянка. Абсолютно верно, если формально, да, докапываться до слов. Если человек как бы не вышел с машины, не ушел куда-то, то это остановка. Херася. Здравствуйте. Добрый. Мы с вами когда-то уже общались здесь, если вы меня помните. Убрать мотоцикл? Конечно, это же тротуар. Куда его? На проезжую часть параллельно. Согласны? Да, потому что нет знака запрещающего. И на одностороннем движении можно поставить на крайней полосе, на левой или на правой. Если остается... Я тебе верю. Не, у нас полицейские иногда могут штрафовать за то, что вы блокируете полосу, но они не правы. И тогда с ними надо будет спорить через суд. Вы, если готовы... Я просто, если что, я вам помогу с ними поспорить. Если они сюда придут... А там под деревом тоже нельзя. Не-не-не, только на проезжей части. Можно ниже, вон там, где скамеечка, вот туда. Спуститесь в тенечек. И все, и будет по правилам. Ну вы же должны знать, мы же с вами общались. Как так? Почему вы заезжаете на тротуар? Слушайте, вот я, кстати, вас часто вспоминал. Так, На Армянской... вы говорили про то место. Там их ужас, что творится. Что ты не снимаешь? Ну мы же все снимаем, нам интересен диалог с вами. Вы интересный Видите, человек. лучше Вот там вам работы будет недели на 2. Ну ладно, надо посмотреть. Как вы сказали, армянская и что? Букурешт. И Букурешт. Магазин вести, вот Армянская между Да. Букурешт и 34. Там тихо, там полиция не справляется. Вот. Друзья, кто знает это место, пришлите нам фотографии этого тихого ужаса к нам в Телеграм. Либо мне в личку, там, либо в Стопхам. Мы обязательно посмотрим. Если там реально тихий ужас, мы, я думаю, отреагируем и туда придем обязательно. Bună ziua! Eu am făcut solicitare. Da, ia că treci с машины, care паркать pe тротуар. Да, корректно. Друзья, приехала полиция, начинает вызванивать. Приехала, кстати, вот время 11:40. Более-менее, скажем так, приехала. Кстати, вон там Volvo. Сними, пожалуйста, поверни. Полицейский вот сейчас зафиксировал эту Volvo. Мне кажется, это Volvo той водительницы, которая как-то вот на одном рейде с нами ругалась и даже как-то пыталась напасть, отнять камеру у меня, у Валеры. Друзья, второй полицейский пошел наверх, я как понимаю, будет там фиксировать все автомобили и начнут их вызванивать. Ты помнишь ее? Здравствуйте. Ну, как видите, да, вызвали полицию и начинаем. А я продала машину, представляете? Вы серьезно? Да. А по какой причине? Хочется что-то свежего, новенького. А с парковками как будет? Не знаю, у меня есть где парковать. А, у вас есть поэтому, да. Ну, вам здесь мешают. Ну, да, я как молодой человек. Ну, мы с ним договариваемся, я звоню, выезжаю. Я вам желаю сегодня успехов. Вам тоже взаимно. Хорошего дня. Друзья, кто помнит эту девушку, позитивную, да, с прошлых рейдов, продала машину, что-то будет брать посвежее. Пожелаем ей удачи, как говорится. И чтобы ездила по правилам. Машина мешает троллейбусу здесь. Ну, троллейбус может объехать, он... Просто ему перестраиваться надо. Троллейбус здесь... Ну, сложновато троллейбусу. Наверное, здесь нужен знак, запрещающий остановку-стоянку, раз здесь общественный транспорт ездит. И тогда здесь будет вообще порядок. Как вы считаете, друзья, попросить ли мне в ДГМУ
установить здесь знак «Остановка, стоянка запрещена», чтобы здесь и на тротуаре не парковались, и на проезжей, на правой части тоже не парковались. У них там слева есть какие-то кармашки, вот там пускай паркуются. Напишите. Пусть водители соберутся, все недовольные, кто здесь работает, пишут заявление в ДГМУ, пускай делают здесь себе парковку параллельную за счет тротуара, пускай какие-то кармашки здесь делают, но чтобы это все отделяло тротуар от парковки, скажем так, со знаком, и тогда к ним нет проблемы. Но так как они здесь стоят, как они заезжают, а иногда вплотную прямо к лестницам, мы это видели неоднократно на моих рейдах здесь, но это ни в какие ворота. Так что не я должен здесь парковку делать, хотя я бы мог написать. Но я этим не должен заниматься. Я пешеход, я пытаюсь отвоевывать тротуар, но иногда приходится идти на такие вот варианты, где нужно водителям делать парковку, и тогда они перестают мешать пешеходам. Но это, конечно, бредово. Смотрите, друзья, покосили траву, вся трава на тротуаре, вот это вот мусор, да, вот здесь повылетал, какие-то вот куски пакетов там. И вопрос, будут ли убирать с тротуара это все? Я думаю, что нет. У нас еще не дошли до такого уровня. Вот смотрите, здесь тоже. То есть часть на дорогу, часть на тротуар повылетала. А убирать это вряд ли кто-то будет. Или будет. Напишите в комментариях, как вы считаете. Когда мы дойдем до того уровня, чтобы все сразу делать нормально по уму? Напишите. Друзья, плохая новость. Оказывается, статью за сотрудничество опять вернули. Не то, что ее убирали с законодательства, она в законе была. По какой-то технической причине, как я понял, ее не могли использовать в программе, да, когда выписывали штраф. А сейчас уже могут. Поэтому сейчас опять стоит 225 лей минимум, если человек согласен со своим нарушением. Вот такая плохая новость. А мы-то, многие-то обрадовались. Мы думали, полиция снизошла с пониманием до простых пешеходов, с пониманием отнеслась и решила больше не применять эту статью. А нет. А не тут-то было. А вы не забывайте, кто штрафные баллы, кто был инициатор штрафных баллов, чтобы их убрали. Полиция была. И как она служит сама, да, вот это все, не надо забывать. Мы четко видим некие признаки того, что полиция больше как орган на стороне нарушителей. Это было слышно и по словам Чернеуцяо, который говорил, что у нас есть скрытая полиция.
но функция штрафовать на тротуаре, она не включается, потому что если ее включить, вы прекрасно знаете, что случится. Вот такие были слова у него. Absolut orice încălcare reglementată de codul contravențional, dacă o bifăm pentru a o prinde în sistem în momentul când noi activăm, ea o va face. Inclusiv viteza, depășirea. Inclusiv viteza, inclusiv depășirea, inclusiv Parcare linii continuu, absolut totul, dar noi nu vom merge pe această pârghie, deoarece noi înțelegem foarte bine că intrând în Chișinău și fixând parcările neregulamentare, facem o catastrofă în rândul șoferilor. Vom fi și noi înțelegători și vom încerca la acest compartiment să mergem pe comunicare. Ne vom axa mai mult pe acele contravenții care prezintă un pericol pentru viața și sănătate. Vorbim viteza excesivă, Așa. deci acolo unde va fi un încălcat. Это явный признак того, что не исполняются обязанности полиции. Прямо сам Черноуцау это говорит, представляете, в интервью на телевидении. О чем здесь дальше можно говорить, друзья? У нас просто катастрофа с органом полиции. Да, приезжают хорошие полицейские, но в целом моя оценка органу полиции катастрофическая. И я знаю, что вы со мной многие будете солидарны. Scuzați, vă rog, că vă deranjez. Au venit e că șofer aici alături și vrea să pleacă. Ia că chiar aici. Domnul, actele vă apropiat. Друзья, подошел я к полицейскому, попросил обратиться к водителю этой Тойоты, чтобы он не уехал без штрафа. А вот этот мужчина получил свой штрафчик, и он уезжает. Надеемся, что больше заезжать так не будет. А вот этот хотел, мне кажется, уехать без штрафа. Хотел. Так, приходят еще водители, передают документики на оформление. Друзья, по какой еще причине нужно сгонять машины с тротуаров? Давайте покажу. Вот здесь стояла машина, и смотрите, что после нее осталось. Что это такое? Что это за мазут такой здесь, черный? Что это? И вот через листик вот. А, это что-то твердое. Ну-ка, что это? Фу, это говно. А, нет, это смола какая-то. Я знаю, что вы сейчас многие засмеялись. Но нет, это не говно, это смола. От машины она или нет? Ну, я сначала подумал, что это масло. Думал, что от машины. Ну, короче, им точно здесь не место пачкать тротуар. Вы знаете, что пачкается тротуар, масло с них течет. Вот возле государственного университета это было очень хорошо видно, я это показывал. Кстати, сегодня после рейда я туда вернусь и посмотрим, что там происходит. Там, кстати, есть улучшения, как мне показывали, как мне рассказывают, как мне подписчики, да, пишут в личку. Сейчас лишь 4-5 машин могут стать перпендикулярно, и то не заезжает дальше темной полосы, что не может не радовать. Раньше так стояло машин 40, там 30, а сейчас уже там 4-5. Друзья, как и обещал, государственный университет, где мы проводили неоднократно рейды, где была организована парковка по моему заявлению. И что я хочу сказать? Ну, другое дело. Здесь сейчас действительно, можно сказать, в целом лучше в разы. Да, бывает, что здесь заезжают на темную полосу 3-4 машинки, вот прямо вот, где должно быть место для инвалидов по проекту. Но они не заезжают теперь дальше темной плитки. На белую плитку уже никто не заезжает. Сейчас никто не блокирует вот эту тактильную плитку для слепых. И это не может не радовать. Это замечательно. Вот. Да, масло, конечно. Кстати, пришло время мне писать заявление о том, чтобы здесь отмыли эту плитку. Поэтому я обязательно напишу эту петицию. Интересно, смогут ли они ее исправить. Ну вот единственный, кто у нас сегодня здесь. Ну я еще раз повторяюсь, бывает, что здесь 2, 3, 4 машины вот так ставят на темную полосу.
целом нормально. Когда отремонтируем здесь асфальт, тогда здесь и разметочку нанесут нормально. Я думаю, тогда уже все перестанут заезжать сюда. Ну, друзья, напишите, как вам. Есть смысл от рейдов? Есть какие-то улучшения в городе благодаря рейдам? Надеюсь, вы тоже это цените, тоже кайфуете от хороших тротуаров. Осталось только отмыть. Да, друзья, отмоем, надеюсь, и будет нам радость. Ну ничего, там надо еще сделать ремонт. Я уже получил ответ, что ДГМУ отправила запрос на реализацию ремонта в Экс-Друпа. Когда отремонтируют этот асфальт, непонятно, но я думаю, что вот если месяц сейчас пройдет, мне надо начинать там звонить и писать, иначе я так буду ждать 2 года, когда там ремонт сделают. Потому что вы знаете, асфальт это вам не просто разметку нанести, асфальт это приезжают там машины, это все серьезное мероприятие. Но тем не менее, они должны по моему запросу это все-таки реализовать, а не ждать, чтобы я не ждал это 2 года там, или 5. Напишите, как вы считаете, получится с ремонтом? Или все-таки начнут отфутболивать меня подальше? Так. Ждем, пока освободят здесь тротуар. Так, получил штрафчик. Молодой человек. И покидает тротуар. Ну, ждем, пока остальных уберут. Вот еще мужчина на Опеле получил штрафчик. И тоже сейчас будет убирать машинку. Вот так они прижимают пешехода к лестницам, сужают тротуар, все, уезжает. Так, ну что, мы немножко здесь освободили, мужчина получил штраф, сейчас уезжает. Мы немножко спускаемся вниз, идем чуть-чуть вниз. Здесь тоже, кстати, чуть-чуть меньше машин стало, потому что здесь многих оштрафовали, поэтому здесь будет проще полиции. Ну вот, друзья, хороший пример, как здесь сужен тротуар, и вдвоем здесь уже не пройти. Здесь надо уже немного посторониться, чтобы друг друга не задеть. То есть идти вдвоем, и чтобы еще навстречу шли двое, здесь не получится. Нету нашего комфорта здесь пешеходного. Поэтому вот возвращаем его. Это не водитель этой синей? Очень похож. А? Очень похож. Чтобы она не уехала. Женщина! Она сказала, что сейчас подойдет. А, вот идет полицейский. Так, а зачем она уезжает с тротуара, если... Мне кажется, что-то... Так если... Надо было идти пешком. Она говорит, я сейчас подойду. Так надо было идти пешком, чего вы на машине? Она, кажется, хотела убежать. Она нам сказала, что я сейчас подойду к полиции. А я-то ей поверил. Думала, она реально сейчас подойдет, она сейчас просто села там взять документы, сейчас выйдет. Она завела машину, начала уезжать. Вот хитрая, а? Не получилось. Не фартануло. Не получилось, не фартануло. Она даже без документов была. А, она еще и без документов, еще и пошла обратно куда-то с документами. Я сейчас подъеду, говорю. Сейчас подойду. Подойду, да. Она же здесь работает, вон она там зашла в то здание. Я что, здесь первый раз рейды провожу? Она что, не знает? И что, знакомые не говорили? Да я уверен, что все она знает. Так, пошла за документами женщина, передала документы полицейскому. Поэтому что мы можем ей сказать? Не надо подходить к полицейскому, полицейский сам подойдет к вам и заберет у вас документы. Давай спросим ее. Она, наверное, сейчас подъедет поближе туда, к полицейской машине. Друзья, напишите, она сказала правду, она, может быть, хотела на машине подъехать к полиции, как сейчас это делает. Да, без документов и без прав. Или она все-таки нас вводила в заблуждение, чтобы просто убрать машину побыстрее и избежать штрафа. Напишите свое мнение в комментариях. Может быть, я ошибаюсь, может, она реально честная, и она бы реально просто вот бы перепарковалась как надо и пошла бы к полиции получать штраф. Но я что-то сомневаюсь. Обратите внимание, она прекрасно знает, как нужно парковать по правилам. Она ни у кого не спрашивала. Она просто берет и перепарковывает по правилам, как это должно быть.
Полицейский говорит, подойдите поближе, чего вы здесь стоите? А здесь я правильно стою? Да подойдите к полицейскому. Но я припарковалась правильно? Так, да, правильно. Ну все, окей, она говорит. Тогда я иду. Ну вот так, друзья. Напишите, как вы думаете, что на самом деле здесь было? Потому что мне было здесь немножко непонятно, и я так и не понял ее маневры. Что-то к девушке подошла, которая там припарковалась у въезда. Она говорит, здесь заезд, женщина, вы что здесь стали? Да, но я здесь живу, я здесь заезжаю. И вот там вот я паркуюсь, когда надо. Просто там было все забито. Друзья, я предполагаю, что она так сейчас говорит полицейскому, но я пытаюсь по жестам понять, о чем разговор. Так что будем считать, что это просто фантазия моя. А вот то, что он к ней докопался, вот я не понимаю. А ты помнишь эту женщину? А ее в прошлый раз штрафовали здесь. Может, не, это она, это она. Друзья, штрафуют эту женщину за то, что... Чем? Чем довольны? Нашей глупостью. А свободным тротуаром довольны? Молодцы, сейчас можете... Так должно быть по правилам. Вы что, против этого? Странные какие-то претензии к нам, я не понимаю. Что за претензии было? Здесь была припаркована на тротуаре. Мне надо посмотреть запись. Если она есть, то, скорее всего, полицейский просто увидел, как она убрала машину и перепарковал ее вон туда. И тогда полицейский не подошел и попросил документы. Вот это да, вероятнее всего. Я посмотрю потом запись, так ли это на самом деле. Женщина, здравствуйте. А это тротуар, вы припарковались на тротуар. Зачем вы нарушаете? Вы можете на проезжую часть стать вот параллельно. Знаете, но нарушаете. Ой, друзья, кто-то скажет, зря ты ее предупреждаешь. Пусть полиция штрафует. Она же так вряд ли поймет. Видишь, она все знает, но она нарушает. Так может пригласить полицейского, чтобы оформили? Угу. Сейчас идет полицейский оттуда сверху, попросим ее оформить. Раз она все знает. Тесла. Вам фиксату, есть фиксация. Да я вас пускай, я шти, я штикаю НКЛКАТ, я штикаю кумтребу. А она уже хочет вообще убежать. Но она говорит, нет, я встану с... Все, друзья, оформляемся. Напишите, правильно я сделал? Раз она мне говорит, что она все знает, никаких сожалений нет, просто тупо быстренько пытается убрать, потому что я сделал замечание. Наверное, нужно закрепить урок через штрафчик, правильно? Напишите. Или ставьте лайк, ставьте, если поддерживаете то, что я делаю. Facem treaba mai bună decât lucru. Говорит, идите работайте. Займитесь получше делом. А я говорю, что это лучше, чем если бы я работал. Они почему-то многие считают, что работать лучше, чем заниматься социальной деятельностью. С чего они так решили? Да, друзья, это та женщина, которая была раньше на рейдах. Да, я теперь ее вспомнил. Друзья, кто помнит эту женщину, я сейчас ставлю пару кадров с ней. Построили 10 лет назад, и я привожу лекарства, для жизненно важные лекарства. Я здесь работаю, мне нужно ездить, мне нужна... И ребята стоят. Я вам желаю, чтобы с вами тоже так поступали. Спасибо. Один. Спасибо. Кстати, вот эвакуаторы здесь катаются, не к нам ли эвакуатор? Что, это проблема большая? Да, потому что сейчас здесь стоит, например, припаркуется 15 машин, да, а было 35. Кассет здесь... Нету, там нигде нет. Ну, что поделать, вот такая ваша участь, слишком много машин. Но от этого не должны пешеходы-то страдать. Не видела я страдающих пешеходов. О, когда мы троем идем, мы должны идти в ряд. Это не страдание? Я здесь пока... Вы все время страдаете. Я просто более активный
Кто на это обращает внимание? Она здесь была, ее уже здесь штрафовали. И, видимо, она здесь опять была припаркована и быстренько пыталась убрать машину. Ее опять оштрафовали. Я-то ее помню. Она, кстати, смотрела, чтобы мы не снимали, чтобы она быстренько в офис свой забежала. Друзья, на очереди Volvo. Я хочу убедиться, вот дождаться водителя Volvo, чтобы увидеть, это та женщина, которая на нас тогда бросалась, на меня, на оператора, пыталась выхватить камеру, или это не она. Неужели она не поняла с прошлого раза? Неужели нужно еще раз штрафовать? Сейчас подождем, посмотрим. Друзья, еще одна пытается выехать. Еще один пытается уехать. Да куда? Да, мы на моменте Чисто. Ще указі. Да я не можу прийти. Не спуск мадук. Не спуск мадук. Не спуск мадук. Не отспуск мадук. Не отспуск мадук. Йом адреса свобода. Йом ТРЗ, я їх напомню. Где ж тром? Вон, Друзья, пытается на Форде свалить побыстрее, но не может. Не может, потому что полицейский уже увидел шофера и будет оформляться. надо забрать тротуар. Тротуар. Говорит, тут же все стоят. Я же там, есть место для пешеходов. Вы слышите, друзья? Абсолютно, большинство нарушителей, большая часть, даже не могут определять тротуар уже. Паркуются там, где все. А где тротуар, фиг его знает. Друзья, заехал на Volvo. Но мне кажется, полицейский сейчас его сгонит отсюда. Ой, Volvo, Volkswagen. Volkswagen Caddy. Poftim? Piton indignat. Care am... Nu! Говорит, тебе не хватает там 3 метра. А он только о своей тачке говорит, которые и о той дистанции, которую он оставил, говорит. А то, что он является здесь в цепочке общей картины, это, конечно, он не видит. Да, очень выгодно смотреть только однобоко, со своего ракурса, со своей колокольни, как говорится. Что-то он там хотел сказать еще. Недовольный, что штраф получил. Я тоже был недовольный, когда увидел твою машину. Так что все справедливо. Мне не хочется вас видеть здесь на тротуаре вообще. Друзья обклеивают Volvo. Есть наклеечки уже на машине. Это значит, процесс эвакуации запущен. Замечательно. И я думаю, что это именно та... Мне надо посмотреть прошлые рейды, посмотреть, на какой она была там машине в прошлый раз. Там тоже что-то было белое. И мне кажется, было Volvo. Так, женщина получила штраф на Porsche. Я правильно понимаю?
Да, надо сейчас спросить. Купарше оприми, да? А. Da, da, da. Ce îți faci la poșta vechi? Unde stau mașini parcate în fața peșterilor de pietoni, așa sunt este. Нам советуют пойти в другие места, на старую почту. Но мы на старой почте были, кстати, я был с Юрой, там снимал, проводили рейд. Но я же не могу бросить все свои личные дела, работу и пойти снимать каждый день. У меня нет такой поддержки на Патреоне достаточной. Вот если вы, друзья, меня поддержите на Патреоне, у меня появится больше сил, скажем так, благодаря вам, находить больше свободного времени и проводить больше этих рейдов. Поэтому, друзья, если вам нравится проект, обязательно переходите по ссылке в описании, либо на экране и поддержите этот проект, если он вам нравится. Если вы хотите, чтобы выходили чаще эти рейды. А то иногда очень сложно без вашей поддержки. Вот был случай, был неудачный рейд, оператору надо было заплатить, все, денег не хватило на следующий рейд. Мне приходилось ждать целый месяц, пока я получу деньги с Патреона, чтобы у меня опять были деньги на выпуск. Поэтому поддерживайте. Полицейский делает фотографии машины. И сейчас будет процесс эвакуации. А этот врач-стоматолог убирает свой Mitsubishi. Но я предполагаю, что он стоматолог. Потому что здесь поблизости больше каких-то поликлиник я не видел. Опа, опа-на. Это кто? Зачем? Человек вот только штраф получает, выезжает, сейчас попытается ему сообщить. Сейчас этот на Mitsubishi скажет ему. Типа, дружище, ты куда заехал? Ты чё? А нет, не сказал ему. Идем, скажем мы. Женщина выходит такая удивленная. А ну сними, сними. Это которая с нами спорила. Женщина вышла, удивляется. Говорит, как так? Были машины и нет. Вот так бывает. И так будет здесь частенько, если я сюда буду заглядывать. Друзья, вы тоже вызывайте полицию, если будете здесь проезжать. Нет, что-то она тормозит, не хочет. Ну да ладно. Да она гуляет по тротуару чисто. Здорово. Ну, надо спросить, если нравится. Вы плаче? Тротуар Либер Пентрувой. Витаться, помню. Делает вид, что потеряла слух и голос. Типа она немая. Но она прекрасно все слышит. Напишите ей в комментарии, пусть зайдет, почитает о себе. Потому что она очень спорила с нами. Считает, что она prava. Spuneți-mi, vă rog frumos, eu am încercat să parchez, am ieșit și am parcat eu în alt parcă. Pentru că e desenat aici, am venit până la Hospice Angelus, pentru că e desenat parcaj pe trotuar, dar Fără indicator n-are putere. fără indicator de interzicere. Nu, fără indicator P. Dacă vedeți un marcaj pe trotuar, parcă e parcat. Какая exemplu înțelegeți în momentul ăsta? Partea ce este indicatorul parcarea, automat se parchează. Aici este parcarea interzicere. Marcajul nu are putere la noi. Dacă nu este indicator, marcajul nu se poate. Bine, eu n-am nimic împotrivă, dar ok. Văd că dânsul m-a filmat când am intrat și când am ieșit. E bine, lucrul ăsta mă apără, că nu mă poate amenda nimeni pentru așa ceva. Nu, intrare este interzis. Unde intrare? Punct 44 scrie, intrare pe trotuar este interzis. Orice contravenție, dacă o refuz continuarea sau săvârșirea ei, legea prevede că nu ești, proces verbal nu este întocmit. Dumneavoastră după filmați din cine? Securitatea cui? A mie, cred. Al poliției. Să nu vă bateți pe dâns. Poliția n-am eu și mă bate cu poliția. Este ultimul lucru care poți să-l faci în viață. Noi vorbim, poate că de făcut aici o paralel parcare, dar de pus și indicator. Cine vorbiți? Dumneavoastră Cu poliția am vorbit. sunteți proprietar aici? Nu, eu pot să scriu cerere la DGMU și ei pot să facă. Nimic cu dânsul. Aici trebuie la nivel de administrație locală să coordoneze. Corect, este DGMU, Direcția Generală Mobilitate Urbană, care se ocupă cu așa ceva. Știți unde? A? Știți unde vă duceți? Ce aveți în Scris cererea. Eu am scris deja, am făcut ia ca o parcare la unde gostul. Și poate că și aici o să fie parcare. Мне кажется, он хотел куда-то нас послать немножко в другой орган, негосударственный. Напишите свое мнение.
Друзья, полицейский сделал замечание. Полицейский сделал замечание велосипедисту, который ехал на велосипеде по тротуару. И он спешился. Я не ожидал таких кадров, не успел заснять. Но, блин, это меня очень радует, что полицейский вот настолько, знаете... Ну, может, это только на нашем рейде. Но я очень надеюсь, что полицейский сам по себе такой принципиальный относительно правил. Я вот верю в это. Вот он всем своим и в разговоре, и в действии показывает свой профессионализм. Поэтому я больше верю, что он вообще всегда такой классный полицейский. Так что поставьте лайки этому экипажу полиции. Просто красавчики. Мне нравится, что полицейские спешивают велосипедистов, чтобы не нарушали. Может, она сейчас зайдет за поворот и сядет, кто знает, но надеемся, что она все-таки по проезжей части поедет. Но видите, оборачивается. И на пешеходном переходе тоже надо спешиваться. Там одностороннее движение, она не может по проезжей части здесь поехать. Ей надо на другую улицу вообще пойти. Вон она, видите, вдалеке, пошла по тротуару. Друзья, знаю, что это больная тема для многих велосипедистов, не ездят по тротуару согласно правилам. Вам запрещено это делать. И я тоже был очень не согласен с этим правилом в какое-то время, помню, тяжело перестраивался. Было и отрицание, потом был торг у меня, а потом и согласился в итоге. Теперь стараюсь ездить только по проезжей части. Да, опасно. Опасно. Я знаю, что опасно. Я знаю, как нам тяжело без велодорожек, друзья. Но вот согласно правилам небезопасно ездить по тротуару. Даже если вы тихо едете, я понимаю. Но вас могут оштрафовать. Так что перестраивайтесь. Я знаю, что тяжело. Вообще припаркованные машины, троллейбусу сложно здесь объезжать, мне надо перестраиваться. Наверное, здесь все-таки парковать на проезжей части не лучший вариант. Хоть это и разрешено, нет запрещенных знаков. А мне кажется, здесь должен быть знак, запрещающий остановку, стоянку на проезжей части. Но его почему-то здесь нет. А здесь поток достаточно большой. Единственный вариант это все-таки сделать параллельную парковку за счет тротуара. Поставить какие-то пластмассовые ограничители вот так по дороге наверх. И я думаю, это будет лучший вариант. Бон. Друзья, сейчас женщина ее позовет, она здесь работает. Значит, это все-таки она. Сейчас мы ее еще раз увидим, друзья. Кто ее сейчас вспомнит с прошлых рейдов? Там в одном из рейдов она была, кидалась на нас. И я думаю, эвакуатор сегодня так долго не приезжает специально для того, чтобы она вышла. Да, это она. Это она, которая в прошлый раз кидалась. Да. Помните, друзья, ее, да? Это она. Наглая, которая руки распускала. Зачем вы трогаете? Давно полицейский. Там вот выше появилась мадам на БМВ. Вот она хочет уехать. Может, вы не хотите идти домой, заниматься детьми, домом, семьей, женой? Я так и хотел идти, но мне помешали машины, которые здесь стоят. Вам каждую неделю мешают машины? Да, постоянно мешают. Вот если вы перестанете здесь нарушать, я буду идти вот мы не нарушаем, домой, мы здесь работать. Работаем, мы здесь я не могу идти живем. работать, потому что здесь мешают мне машины. А у вас какая работа? Зачем вы трогаете? Вы хотите заявление? А вот не надо. Вы хотите заявление? Не трогайте, иначе получите заявление за мелкое хулиганство. Вы получите заявление. Не трогайте меня. Сейчас получите заявление, сказал. Сейчас поедете в участок. Смотри, она руки распускает. Смотрите, какая наглая. Распускает руки. Остается последний этап по этим парковкам, когда антикоррупционная прокуратура должна дать экспертизу. И только тогда, дальше регламент пойдет. А пойдет он, не пойдет, когда, никогда, не знаешь. Только не трогайте его. Это мелкое хулиганство за такие действия. Есть штраф. Я, как понимаю, вы хотите, заявление на себя. За что? Мы ничего не нарушаем. Нас за что? Не найдете. Видите, не поняла с первого раза тогда.
Значит, еще раз получает. Еще, тут, кстати, штраф и еще и плюс эвакуация. 850 лей, что ли. То есть 225 лей будет по, скорее всего, минималка, если она согласна с нарушением. А вот и приехал эвакуатор. Да, замечательно, друзья. Сейчас и расплатится здесь за эвакуацию. Что-то сегодня она неразговорчивая. Обратили внимание, друзья? Сегодня она уже молча садится и уезжает. Видимо, она читала комментарии про себя в прошлом рейде. Ну, может, что-то скажет нам. Нет, друзья, видимо, получила уже вот это вот публичное порицание. И теперь она уже обучена не лезть на камеру. Ну что, друзья, получает штрафчик свой. Видимо, не поняла с прошлого раза. Ну что, я почаще постараюсь сюда приходить. Если, друзья, вы меня еще будете поддерживать, обязательно поставьте лайкосик, комментарий, чтобы видео продвигалось, чтобы меня это больше мотивировало выходить и напоминать нарушителям о правилах дорожного движения. Ну что, идет за документами или за деньгами, скорее всего? Скорее всего, за деньгами. Надо убедиться, что есть такая сумма с собой сегодня, а если нету, надо пойти одолжить. И в следующий раз думать, прежде чем заезжать колесами на тротуар. Ну что, денежки взяла, документы взяла. Идем оплачивать. Так, денежки передает. Сумма не маленькая, около 1000 лей точно. Все, уезжает эвакуатор. За услугу, которую он не выполнил, денежки получил. Да, сегодня... За то, что приехал, сюда входит вся сумма, кстати, по эвакуации. Вот много недовольных людей считает это неправильно, что должны какой-то тариф иметь за приезд, и чтобы водитель, нарушитель платил отдельно за приезд. Я не согласен с этим. Почему? Потому что и так штрафы слишком мизерные, маленькие, 225 лей за то, что она припаркована на тротуаре. Поэтому пускай это хоть немножко это как-то скомпенсируется через штраф с эвакуацией. Поэтому общий штраф 1000 лей, я считаю, неплох, хотя можно и выше. Особенно, если она уже здесь парковалась раньше. Там считается в течение года, кажется, рассматривают. Мне кажется, что сегодня полиция не смотрит по базе, был оштрафован водитель по этой статье в течение года или нет. Мне почему-то так кажется. Напишите, если я ошибаюсь, я могу ошибаться. Просто сразу лепят 225 лей за то, что согласен. Здесь примерно, наверное, то же самое. Все, мулцумим, ларавидерис, синтез браво. Друзья, уезжает полиция. Выполнили свою службу просто на отлично. Время заканчивают они в 14:14, как мы видим. Женщины паркуются с нарушением есть. Да. Да, друзья, нашла. Смотрите, женщина нашла, где парковаться. Полиция уезжает. Скажем ей спасибо за проделанную службу. Молодцы. Ну что, абсолютно чистый тротуар, друзья. Как вам такое? Мне очень нравится. Я готов записывать финал, друзья. Но мы, наверное, дождемся. Вдруг что-то скажет в конце она, Да. Вот она сейчас будет переходить дорогу в неположенном месте, кстати. Это тоже нарушение. Может отправить ее нарушение в полицию. Или она пойдет на пешеходный переход. Нет, конечно. Нет. Вот за это надо тоже штрафовать, кстати. Как вы считаете? Ладно, я думаю, на сегодня получилось сполна. Поэтому мы завершаем этот рейд. Давайте приступать к финалу. Ну что, друзья, вот такой рейд получился. Надеюсь, вам он понравился. Благодарю полицию за их профессионализм. Просто красавчики сегодня. Посмотрите, весь тротуар абсолютно свободен. И я думаю, что, скорее всего, я здесь напишу петицию о формировании здесь парковки. Напишите, насколько это правильно с моей стороны. Я видел, какой большой поток. Если здесь будут машины стоять на проезжей части, они реально мешают и троллейбусам, и другим машинам. Мне кажется, здесь неправильно оставлять всего лишь одну полосу. Напишите свое мнение, я буду опираться на ваше мнение. Буду делать дальше вывод, стоит ли мне вообще писать петицию про парковку здесь или нет. Я уже сказал... Я прошу прощения. Меня зовут Александр. Хотел вас поблагодарить просто за ваше видео. Иногда просто я именно новое что-то узнаешь для себя.
Это просто от себя, понимаете, потому что я вот хоть и паркуюсь именно в 4 кварталах от своей работы, ну, конечно, что-то новое узнаешь, даже иногда после автошколы некоторые вещи не знаю. Но вы чувствуете, как вы оздоравливаетесь, когда вы немножко больше ходите пешком? Это в первую очередь, потому что у меня сидячий образ работы, точнее, именно моя работа, именно постоянно бухгалтерия, бумажки из-за этого. Замечательно. А так именно я смотрю, что вас, что стопхамовцев, именно просто для себя, именно не то, чтобы посмотреть именно какие-то конфликты, а именно понимать именно как правильно, потому что вещи некоторые забываются, хотим мы это или нет. Так что еще раз вам большое спасибо. Это не то, что типа для пиара. Я понял. Просто хотел подойти. Вам большое Вам спасибо. тоже спасибо за поддержку. Вам всего доброго. До свидания. Да, друзья, у нас в первую очередь канал образовательный, а потом уже развлекательный, если кто не заметил. Я, бывает, юморю иногда, да, вот вы заметили какие-то легкие тролли, там что-то еще бывает. Но в первую очередь это образовательный канал. И я благодарен, если вы цените, да, этот канал, информацию, которая здесь преподносится, и она для вас действительно полезна. И вы что-то узнаете для себя больше. Ну что, друзья, на этом все. Спасибо вам за просмотр. Поддерживайте обязательно на Патреоне. И благодарю, кстати, по традиции всех своих патреонов. И даже тех, которые были у меня на Патреоне, но отписались по какой-то причине. Вы тоже молодцы, что приходили и поддерживали. Вы тоже вносили вклад. Это тоже все эти улучшения в городе происходят тоже благодаря вам и тем, кто меня сегодня поддерживает. И если вы тоже хотите поддержать этот проект, приходите по ссылочке на экране или в описании и поддержите. Поддержка начинается от $3 в месяц. Если вам не жалко каких-то $3 в месяц, если для вас это небольшая сумма, приходите. У кого с этим проблема, друзья, даже не настаиваю. Прекрасно понимаю, был сам в такой позиции. Поэтому хотя бы лайкосик, да, комментарий напишите. Я думаю, для вас это не проблема. На этом все, друзья. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи и будьте настоящими. Друзья, это улица Булгары, 24, город Кишинев. Смотрите, вот она суть раскрывается, почему у нас такой бардак-то. Обратите внимание, тротуар, да, вот тут тротуар, парковка. Чувствуете разницу? Чувствуете? Смотрите, новенькая плитка. Плитка тротуарная для парковки, но не для тротуара. Как так? Вот, поэтому, видите, у нас, получается, предпочтение отдают все-таки водителям, а не простым пешеходам. Простые пешеходы должны вот так ноги себе ломать на вот этих вот, не знаю, как это даже назвать. Какой-то ужас здесь творится. Собираются ли здесь тротуар делать, я не знаю. Так и живем. Напишите свое мнение в комментариях.